Наші вітання усім глядачам телеканалу Запоріжжя. Наша сьогоднішня героїня така ж гамурна, як і наша студія. Вона справжня левиця, бо народилася 9 серпня, і тому завжди яскрава, завжди цінна, завжди королева. Сьогодні у нас в гостях заслужена артистка України Інна Гапон Кліменка. Доброго дня, пані Інна. Добрий. Дуже давно знаємо один одного і тому переходжу на ти. Добре. Конечно, да. І нашу розмову хочу розпочати з того випадку, коли побачила твій портрет на одній виставці. Запорізький художник Булат, так? Да, Він Булат. намалював тебе і представив тебе в образі княгині. Чому да, княгиня... саме да, князі? Чому Юсупова. саме княгині і ким ти себе відчуваєш у житті? Княгинію, королевою. Чи просто Значит, когда меня увидел впервые валера Булот по запорожскому телевидению впервые, то так мне сказал, что я не мог забыть ваши глаза, и вот так хочу предложить вам такую работу. Вот как вы себя чувствуете, ощущаете? В каком веке? Ну я говорю, наверное, веке в девятнадцатом. Но вот хотели бы вы вот побыть княгиней? Я говорю, конечно хотела бы княгиней. Говорю. Юсуповой, самой богатой женщиной России. И он меня вот написал такой портрет шикарный в тех одеждах, которые были на ней в портрете. И вот этот портрет сейчас украшает мою квартиру. И несмотря на то, что я живу в современном доме, в современной квартире, этот портрет прекрасно вписался в мой интерьер. Но, ну, кем ты сегодня чувствуешь? Королевою, княгиней? что просто жінкою? Знаешь, такой современной женщиной, которая э, все время находится в таком бешеном ритме жизни, когда день расписан поминутно, mm -hmm. но все равно нахожу время для себя, любимой, чтобы хорошо выглядеть, чтобы быть, то есть, достойно одеты своего статуса, своей деятельности, своей работы, вообще в целом своего, знаешь, образа жизни, своего образа в целом. Mm -hmm. Пон... Ну, мабуть, быть, было закономерно, когда в родине так в родині народного артиста України, а тоді він не, не був ще народним артистом України, Олександра Гапона, народилася творча дівчина. Но Але твоя мама, вона не була пов'язана з театром. От ким вона тебе бачила? Ты знаєш, мама – это такой наш друг душевний, сердечный, но очень строгий критик. Это строгий критик, во-первых, музыкальный, театральный. И она просто вот самого детства воспитывала во мне четкую дисциплину и чтобы я могла себя с утра до вечера, то есть организовать. И мне это сейчас очень mm -hmm. помогает. Кем она меня видела? Она меня просто видела аккуратной, организованной, дисциплинированной и такой честной девочкой, вот которая должна быть вовремя дома, должна быть чисто, опрятно одета, вот чтобы правильно питалась. И это вам в меня mm -hmm. вошло просто с ее молоком. Ты понимаешь? Так, Поэтому. А что до профессии? Кем вы в взрослом жизни? Ну, конечно, я-то с детства пела. Вот начиная с 10 лет я начала уже петь. И также выступала на сцене нашего театра «Магара» в спектаклях с папой, без папы. Но, конечно, никто мне не пророчил вообще карьеру актрисы. И все говорили, это будет точно певица. Вот будет певица. Но я тебя хочу немножечко разочаровать, потому что я настолько любила немецкий язык в школе, и у меня была чудеснейшая учительница, заслуженная учительница Украины, и я любила немецкий и собиралась на ИНЯС в университет. Ну, просто мы чуем в Да, и я собиралась на ИНЯС и хотела быть вообще журналисткой, объездить полмира, увидеть все, все услышать собственными ушами, глазами увидеть. Угу. Но папа, он очень, так знаешь, мудро рассудил. Он говорит, давай-ка мы, наверное, закончим музыкальную школу и пойдем на прослушивание музыкальное училище и все-таки папа оказался прав он у меня вообще очень мудрый человек спокойный такой теплый и вот он он такие вещи говорит которые в тебя просто как вот прям прям вот в тебя входит вот это вот знаешь вот информация и ты ее потом перерабатываешь и думаешь ну папа же прав Навчалася в музичному училищі в Запорізькому, так потім закінчила Харківську консерваторію. Да. Ну і чому от виникає питання? Яскрава дівчина з дуже гарним голосом не поїхала до Києва і там не зробила суперкар'єру. Могла зробити, бо багато можливостей тоді було. Значит, не было такого знака свыше. Вот знаешь, все в нашей жизни вот определяют какие-то судьбоносные встречи, судьбоносные явления, люди, личности. Вот, например, вот Киев сейчас только, вот сейчас я очень тесно, mm -hmm. тесно э, сотрудничаю с Киевской национальной филармонией. Вот сейчас этот знак пришел. То есть, когда я состоялась как как музыкант, как личность, как педагог. Вот сейчас я получаю приглашение принять участие в вечере старинного русского романса в Киевской национальной филармонии. Ну что может быть выше, mm -hmm. где все идет по-честному, все идет живьем, от чистого сердца, понимаешь, оркестр и я. И моя публика, которая меня уже знает в Киеве, любит и приходит на мои выступления. состоялся только через вот, определенный какой-то временной отрезок моей жизни. А так был Харьков, так было, там, там была своя жизнь культурная, исполнительская, педагогическая. Но все-таки Запорожье это родина, это корни. И вот тоже суждено было вернуться сюда, понимаешь? И вот как, как важно было вот быть такой студенткой, понимаешь, отличницей, умницей, наверное, активисткой, что меня сразу же пригласили на работу в музыкальное училище. Я его очень, очень люблю. Ну, в нашем месте безумовно ты зирка. Тебе знают все, так, все мешканцы нашего места. Ну и, конечно, у людей возникает вопрос, кто твой человек? Тому що вважається, що життя Зірок, воно таке якесь особливе. І в твоєму житті, мабуть, якийсь чоловік, такий супергерой, Знаєш, як зображають супергерой, супербізнесмен. Але знаю, що твій чоловік Олександр Клименко, він простий музикант, він гарний музикант. Чим він підкорив твоє серце? Ну, він теж педагог, во-перше. первых. Он класний музикант, баяніст. І от перша наша встреча, ми встретились такими уже более зрелыми людьми, и это тоже нормально. Mm -hmm. И я очень счастлива, что это произошло в моей жизни. То есть, наверное, вот я всегда, вот папа для меня, это как вот эталон, вообще, э, знаешь, папы, мужа, друга. И я все время думала, вот если бы был у меня такой муж, вот такой же заботливый, домашний, который все помогает, он живет для тебя, он все для тебя готов сделать. И, и, и вот эта встреча все-таки осуществилась вот эта вот моя мечта, этот, этот человек со мной рядом. Он не бизнесмен, но это моя вторая половина. Он мыслит так, как я, он думает так, как я, он делает то, что хочется мне прежде всего. Хотя он тоже очень личность и очень такой критик, и угу. даже резкий бывает, там такой характер, знаешь, тоже смесь украинского, российского, все всяких такие кровя намешаны. Но тем не менее, вот между нами есть вот эта духовность, вот эта цепочка, вот это, знаешь, полное, полное понимание того, что, что происходит в настоящий момент. Поэтому я очень счастлива вот именно в личной жизни. И меня очень часто спрашивают, ну кто ваш муж? Ой, ну какой он? Ой, ну он, наверное, вот такой, вот такой, вот такой. Я говорю, да он самый лучший. Он для меня самый лучший, понимаешь? И это, это очень хорошо, потому что, ну, мы с тобой, знаешь, уже взрослые, зрелые женщины, все, все в этой жизни было, ты понимаешь, уже все, все, как бы вот какие-то ступени, все это пройдено, и вот то, что вот Богом послано, В это время mm -hmm. я дуже щаслива і дуже цим Ну, На сцені і в житті ти завжди з'являєшся в таких гамурних нарядах, в гамурних сукнях. І дуже важко Ты представити, тоже, ну, що робити. <рес> так, <рес> і <рес> дуже важко представити гапону по всякденному житті, в джинсах, в кросівках. В такому вбранні ти можеш піти на ринок і купувати, наприклад, моркву, картоплю, чи все це робить чоловік. От яка ти в побуті. И это еутебы побучини, что-то там да. Я думаю, какая-то женщина, может там что-то готовит. Ничего подобного, и это всех всегда очень удивляет. Но первый вопрос, да, я очень люблю ходить в джинсах, в кроссовках. Ну хожу ли я на рынок? Не часто. Вот в этом плане здесь у меня муж, он помогает, он делает, как бы знаешь, все закупки по тому списку, который я делаю. Но ну, хозяйка, а я отменная, я этим могу похвастаться. У меня всегда полон холодильник вкусной, полезной еды, сделанной моими руками. Я делаю все абсолютно сама. Но в этом мне тоже помогает э, Саша, мой супруг. Но я никогда, знаешь, вот э, там говорят, вот вы, наверное, вас кто-то готовит, кто-то убирает, ничего подобного. Я все делаю сама, при этом я еще учу песни, романсы, и от этого моя еда становится еще вкуснее. <с tranh> Но а, в а спеваешь, спиваешь, когда готовишь? Обязательно. Все время учу, вот учу, а вот а очередные сонки? песни, романсы, все продумываю драматургию, вот варю борщ там с белыми грибами, с фасолью, бросаю все овощи, и вот это вся гармония вкусов цвета и тут же еще что-то напиваю и от этого борщ просто сам балдеть что я его варю а я балдею того что я это сделала это... поэтому у меня все ты знаешь вот у меня в доме все так вот в порядке все сложен я люблю чтобы так уходя из дома как будто ко мне придут гости то есть в квартиру заходят и говорят, вы здесь вообще живете? Мы говорим, мы живем и питаемся здесь, но мы, правда, только ездим спать туда, потому что целый день расписан поминутно. Угу. Ну, жіноче счастье, оно неможливо без дитины. Да. У вас чудова донька, да, да, яку что, звати Олександра. Почему назвали Олександра? Тому, что дедушка Олександр и батько Олександр. Ну, знаешь, вот эта вот страница нашей жизни, она такая немножечко, ну, с такой грустинкой, хотя с каждым днем, mm -hmm. с каждым годом э, все это становится как бы там уже где-то, вот на той странице нашей жизни Сашенька подрастает, Сашенька выздоравливает, э, слава богу, и тем докторам, которые mm -hmm. с нами всегда. И почему, также мы ее назвали э, Сашенькой Александрой, чтобы дать силу все сила в ее имени, сила в ее крови, вот Гапон и также Саша Клименко, вот с таким же характером, и она такая же девушка с характером. Такая же вот эмоциональная, экспрессивная, динамичная, очень живая. Ну, я изменила, донька ваше життя. А ты знаешь, вот она меня закалила. Все mm -hmm. вот эти все перипетии, связанные вообще с ее, с ее рождением, с ее здоровьем, они нас всех закалили. Они меня сделали просто просто железной леди, ты понимаешь. И вот с одной стороны, да, это очень э, все сложно, а с другой стороны, вот я все воспринимаю так вот, э, вот э, всю свою жизнь, вот как данность, вот так должно было случиться, но мы это сделали, и мы сделали со знаком плюс, и мы это это, э, то есть. Э, ну все, победили. Ну, я очень хорошо знаю твою доньку. Она уже выходит на сцену. Она спевает, и для нее ты справжняя богиня. Она говорит, что она уже начала спевать с тобой вместе у дуэті. Да, она, ты знаешь, она смелая на сцене. Угу. Но что меня огорчает? То, что вот она она не хочет у меня заниматься. Вот я говорю, Сашенька, ну давай, но я ведь я ведь учу всех студентов, детей, учу, угу. как правильно петь, дышать. Она, у меня есть свой путь. Свой учитель, вот, вот ты мама, вот ты мама, мамой а мама, мамою, да, да. вот оставайся мамой. Ну, бесспорно, я, конечно, для нее авторитет, очень сильный авторитет. Ну, Мне что-то кажется, что авторитет для нее дедушка, Александр Гапон. Это да. такая первая людина в ее жизни. Это ее щит, угу. это ее защита от всех нас. Вот мы ее будем воспитывать, мы ее будем, знаешь, критиковать, говорить и то, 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 то. А дедушка будет слушать и смотреть влюбленными глазами, говорит: тише, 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 пусть договорит. И вот это вот, вот умение, знаешь, ее выслушать до конца, mm -hmm. не перебивая, не не критикуя. Вот какая она есть, он ее такое воспринимает. И он счастлив, что она вот такая, говорит, она будет еще лучше. Она, он ей дает вот такие вот установки. Конечно, она его обожает больше всех. Он у нее номер один. Ну, у счастье и не Гапон. Дуже цикавый, дуже яскравый, дуже таки сильный. Е, я знаю, что ты дуже довгий час мріяла про те, чтобы открыть свою вокальную студию. Да, вокальную школу. Чому вы вже навчати дітей? Не вже вже набридло співати? Нет, что ты. Ну, концертная деятельность, она настолько у меня насыщенная, mm -hmm. и дай бог, чтобы это все было. А вокальная школа, знаешь, возникла, потому что очень много звонков желающих, друзья, и все говорят, ну, пора, ну, надо свой опыт передавать не только студентам, а ведь, ну, наш город тоже хочет петь хорошо, и, и область. Вот открывай вокальную школу. И вот благодаря мэрии, благодаря моим всем друзьям, то есть Управление культуры городское и также Дворцовская, Отца, вот орбиты константина валера они все мне в этом очень сильно помогли и наконец-то вокальная школа открыта в орбите и сейчас идет набор и приходят самые самые разные и дети и взрослые и знаешь как вот еще с какими приходят э, такими вот ну, заходит, здравствуйте, ну, зачем мне ходить к психоневрологу? Я буду ходить к вам, я хочу петь, я хочу вот с вами общаться. Я говорю, ну, о чем речь? Самое главное, то есть так, наличие голоса, чувства ритма, слуха и желание вот дать мысль свою в голосе, вот дать свое какое-то сердце отдать, душу отдать, чтобы голос был умный. Понимаешь, вот это очень важно, когда поет интеллект. Ну, а нам очень приятно, когда ты приходишь до нас на программы. Всегда позитивно, всегда эмоционально. Что дає силы? Музыка, песни, родина, человек. Что дає? Любовь к жизни, любовь вот к вам, к музыке, к жизни, к пению, к песне. Вот все, что я делаю, все делаю всегда с удовольствием. Вот просыпаюсь, какая бы ни была вообще погода, вот и сейчас идет там дождь или снег, не имеет значения, понимаешь, прекрасная погода, чудесные люди меня, то есть я сегодня с тобой встретилась, да, со Светой Качкаревой, я снова в этой студии. После этого тоже у меня концерт, я встречаюсь со своими слушателями, понимаешь, жизнь все время разными красками, и как ты ее воспринимаешь, и то, что ты сам излучаешь, то ты и получаешь, понимаешь? Вот ты улыбаешься мне навстречу, я тебе улыбаюсь, я улыбаюсь тебе, я тоже получаю в ответ вот эту теплоту. Поэтому я считаю, что что человек, личность, он сам э, создает вокруг себя вот mm -hmm. эту и гармонию и вот эти все обертоны, вот эти звуки, оттенки, которые делают тебя очень богатым эмоционально. Но все же таки программа называется «Женочье счастье». От чего зависит женочье счастье Инны Гапон? Чи открыла ты вообще тайницу женочьего счастья? Ой, для меня женское счастье, знаешь, я, конечно, такая вот вот меня окружают все мои родные и близкие, вот это счастье, мои родители, мой муж, дочь, все мои друзья, вот мое дело, которым я занимаюсь, вот все мои студенты слушатели, вот все, что я делаю, вот это все область моего счастья. Вот это все, вот это все что меня делает лучше, красивее, все время вот хочется быть еще лучше, стройнее, что-то поменять себе, боевую окраску, понимаешь, вот купить новое платье, вот любить себя, понимаешь, вот все, что меня окружает, я это все люблю. Я не воспринимаю жизнь в серых тонах. Я сразу это отметаю и учу всех, вот все, кто со мной, я всегда говорю, прекрасно, живите с удовольствием, в удовольствии, во всем можно, вот знаешь, найти позитив и радость, и какую-то такую вот энергетику, не знаю, я вот, я такой человек, вот я люблю всех и вся, и с самого детства я такая». Ми, ми, це ми теж дуже любимо в тебе, і дуже любимо, я вже казала, коли ти приходиш до нас на програму і передаєш нам свою енергію, і передаєш нам свою любов. Ну, а всім глядачам хочу ще раз нагадати, що в студії жіночого щастя ми спілкувалися з заслуженою артисткою України Інною Гапон кліменко І сьогодні вона нас переконала в тому, що будь-яка жінка може бути і вправною господинію, виховувати дітей, сяяти на сцені і бути. королевою. Отже, будемо такими. До зустрічі!